после Андреева, который был солистом двора его императорского величества, Николай II играл на балалайке, появился человек, имя которому Борис Сергеевич Тройновский. Он с огромным успехом выступал на сценах мира, и его любил слушать у себя в ясной поляне Лев Толстой. Троиновский оставил нам у следующих поколений прекрасный сборник обработок русских песен. Он сам из деревни. И у него название для пьесы. По всей деревне в Харькове Ух, как он бог играл лесовые наигрыши. Вот мы для примера вам и сыграем Эх, Что мы сыграем? деревни Катенька. исполнитель